Простая, но очень вкусная капустная запеканка. Нарезаем и слегка притушиваем килограмм капусты. 5-7 минут. Солим, перчим и щепотка мускатного ореха. Для начинки обжариваем одну луковицу и пару зубчиков чесночка. 800 грамм говяжьего или любого другого фарша. Солим и перчим и добавляем любимые специи. Слоями выкладываем капусту, фарш и снова капусту. Для заливки 3 яйца, 150 грамм сметаны и 200 грамм любого натертого сыра. Солим, перчим по вкусу и все хорошо перемешиваем. Заливаем запеканку и ставим в духовку на 40 минут на 180 градусов.